Всем привет! Я сейчас грустно сижу. Я сейчас смотрел вчерашнее видео, и никто не смотрел. И все мои видео посмотрел, никто ни комментарий, ни лайк, ни подписки. Просто без ничего. Без ничего. Очень сильно старался. А вы сидели, не обращая внимания. Я сегодня хочу уже покончить с этим ютубом. Простите. Или это моя вина? Могу это закончить.